Генрих Сабгир, крокодил и петух. На желтом лугу, где растет чепуха, лиловая, как чернила, повстречал крокодил с головой петуха, петуха с головой крокодила. И оба сказали такие слова: «Какая чудная у вас голова! Я, может, не прав, но мне кажется, вы достойны скорее моей головы. Хотите меняться?» – петух предложил. «Отлично, давайте!» – сказал крокодил. Обменявшись такими словами, поменялись они головами. И каждый подумал: «Красиво на диво! Обманул я его чудака!» И ушел крокодил с головой крокодила, а петух с головой петуха.